Всем добрый день! Это опять я, маркетинг у камина. Вот у меня прям сегодня руки чешутся, как хочется рассказать вам самые интересные новости от компаний в период коронавируса. Итак, коронавирусный маркетинг от крупнейших брендов. Поехали! Ресторанная сеть, которая очень активна и известна в южных штатах США, в Техасе, в Остине. Мексиканская кухня, 70 специфических точек, которые локализируются. Это тренд локализации под особенности местного района, местного поселения, под, собственно, потребителей. У них очень особенные инфраструктуры внутри, и создается такая целая атмосфера домашнего уюта, и они, собственно, и говорят, что мы ждем guests at home, гостей в наш дом. Собственно, 2/3 продаж у них шло, как у обычного ресторана, это еда внутри ресторана, социализация и так далее. И вот в настоящее время новость, практически, которая совсем недавно появилась в западных СМИ, это то, что неделю назад они вынуждены были перейти 100% на совершенно другую бизнес-модель. Они организовали за пределами ресторана outdoors точки, как вот МакАвто, чтобы машины подъезжали, и гости, не выходя, собственно, из автомобиля, могли заказать еду. При этом были созданы так называемые family boxes, которые включали в себя мясо, традиционные лепешки, тортилlas, соусы всевозможные, рис, фасоль, обязательно текила, как атрибут мексиканской кухни. И все это стоило где-то в районе $25. Можно было еще добавить что-то туда эксклюзивно, но в принципе это были такие стандартизированные упакованные боксы, которые в специальной одежде защитной сотрудники ресторана подносили к автомобилям, и потребители могли, не выходя, через приложение оплатить этот заказ и, собственно, создать себе вот этот мексиканский уют, мексиканскую атмосферу у себя дома. Интересно, что вот данная ситуация, которая сподвигла компанию на эту историю, а также на увеличение, естественно, заказов, доставка на дом, руководство компании, собственно, подумало о том, что это должно стать долгосрочной стратегией, и уже подумывает о том, чтобы создать такие точки, как у МакАвто, практически у всех своих бизнес-точек, которых, я напомню, всего около 70. Интересная стратегия, которая показывает, собственно, как компании в краткосрочном периоде, реагируя на какие-то изменения очень серьезной внешней среды, выстраивают и долгосрочную стратегию. Что сделала компания Burger King? Они у себя в соцсетях, в приложениях задают вопросы из области математики, естественных наук, литературы, прям реальные формулы и так далее, такие сложные задачи для студентов. И те, кто смогут решить, собственно, эту задачку или ответить на вопрос по литературе, получают так называемый unlocked, открытый промокод, который им дает право получить бесплатный бургер. По статистике сейчас 9 из 10 студентов находятся вне кампуса, сидят дома, и, собственно, это такая хорошая альтернатива развиваться вместе с Бургер Кингом. Опять же, как мы уже говорили раньше, это выстраивает долгосрочную эмоциональную связь с брендом и, собственно, взращивает вот это молодое поколение, уже поколение зетов, которые, скорее всего, тоже будут и далее лояльны к бренду Burger King. Итак, следующая новость, очень интересная, из мира моды. Собственно, модные бренды тоже реагируют на нынешнюю ситуацию, на карантин. Модный бренд Reese Witherspoon предлагает бесплатные платья для учителей. Собственно, компания Draper James, которая делает для Reese Witherspoon линейку модной одежды под ее собственным брендом, объявила о благотворительной акции на своей страничке в Instagram. Нужно было заполнить форму, если вы преподаватель школьный, и получить бесплатное платье под брендом Reese Witherspoon.
что является очень модным и престижным. В США около 3 миллионов школьных учителей. Представляете, какой ажиотаж, собственно, сложился. В первый день, собственно, было около 400 тысяч просмотров, а в течение 5, по-моему, или 6 дней, как существовала вот эта форма, было подано 1 миллион заявок. 1 миллион заявок. За весь 2019 год эта компания продала продукции, собственно, в 7 раз меньше. Представляете, какой ажиотаж сложился вокруг этого. Вот это пример, на самом деле, обратного эффекта, когда компания немножко не рассчитала свои силы, причем немножко, наверное, плохое слово здесь. Во-первых, рухнула практически в первый день форма заявок. Такое количество просмотров и заявлений эта форма не выдержала. Второе, в распоряжении компании Draper James на тот период, когда они объявили акцию, вот на прошлой неделе, было всего 250 платьев, представляете, а миллион заявок. Они посчитали, что если удовлетворить хотя бы часть заявок, соответственно, где-то надо оценивать это 40 миллионов долларов бюджета, который нужно было бы потратить на изготовление, собственно, отправку этих платьев. Компания достаточно быстро попыталась среагировать, и вместо бесплатных платьев они предложили 20% скидку всем, кто заполнил аппликации. Но, конечно, это вызвало еще больше негатива, потому что есть некая статистика, по которой, собственно, средняя заработная плата школьных педагогов, преподавателей в Америке составляет около 59 тысяч долларов в год. Среднее платье Reese Witherspoon стоит приблизительно $100. Это не среднее, вернее, а самое дешевое платье. Соответственно, даже со скидкой, понимаете, это достаточно серьезная история. Было очень много негативных откликов, негативного фидбэка от учителей, которые писали, как же так, мы так верили этому бренду, мы так любим Reese Witherspoon, а вот нам здесь не дали то, что, собственно, обещали. И даже появился такой хэштег Celebrity COVID Washing, то есть публичные люди не должны наживаться на коронавирусе, и, собственно, этот негатив очень серьезно повлиял, конечно, на, в первую очередь, сам персональный, личностный бренд Reese Witherspoon, который, конечно, из этой ситуации выйдет, все равно это информация, это шумиха вокруг этого имени, вокруг, собственно, бренда компании Draper James. Мы с вами знаем, что даже негативные компании, которые воспринимаются не очень позитивно, но если об этом говорят много и все, да, то в результате все равно на подкорке остается бренд самой компании, негатив забывается, и лояльность, тем не менее, тоже не убывает. Очень любопытные платья, выглядят они очень-очень просто. Не знаю, насколько вообще школьным учителям эти платья нужны, но тем не менее вот такая активность. Вот как вы думаете, что объединяет туалетную бумагу и замороженную пиццу? Забудьте про туалетную бумагу, действительно чего не хватает на полках, это замороженные пиццы. Рост продаж замороженных пицц в Америке, сейчас в 3 раза. Почему? Ну, потому что это продукт дешевый, он долгого хранения, и плюс это антистрессовый продукт, так же как чипсы, ну и вся вот эта junk food, вредная еда, да, которая добавляет нам вот этого гормона счастья. Home Run Inn – это производитель замороженной пиццы, который находится в Чикаго, занимается этим производством более 20 лет. Он говорит, что никогда такого ажиотажа не было, они работают 16 часов в сутки, 7 дней в неделю. В среднем раньше они производили в день 55 тысяч замороженных пицц, теперь они производят 85, и это еще не предел, просто у них уже ограничены их собственные возможности. Еще один производитель Newman's Own показывает рост продаж 190%, такая же ситуация, такой же ажиотаж вокруг этого продукта. За 4 недели в США было куплено замороженной пиццы, вы только вдумайтесь, на 275 миллионов долларов. Что отмечают производители? Полностью пропала конкуренция, спрос превышает предложение катастрофически, компании-производители не справляются, нету сотрудников, работников в том объеме, в котором нужно, ну и плюс возникают проблемы с поставщиками, перебои поставок сырья для пиццы. Вообще junk food, в частности замороженные пиццы, это такой некий экономический даже индикатор. Объясню почему. Ну, например, Walmart замороженная пицца стоит в районе
$390, это где-то приблизительно 280, ну пусть 300 рублей. Соответственно, это достаточно полноценный ужин на двоих людей. И понимаете, что в период экономических кризисов и спадов, которые сейчас происходят, с учетом, что, например, 16 миллионов американцев по официальным данным статистическим потеряли работу, а 41% семей имеют детей до 18 лет, которые пиццу очень любят, соответственно, такой продукт является находкой для бюджета семьи. И вот корреляция джанк-фуда и экономических индикаторов – это очень интересная тема. Даже вот аналитики часто сравнивают тренды в изменении стоимости кусочка замороженной пиццы сразу с изменениями цен не только там на сыр, ингредиенты, а на всю потребительскую корзину, а очень часто еще и коррелируют это даже с ценами на метро и вообще более серьезными экономическими индикаторами. Если говорить про Россию, наша джанк-фуд, ну, наверное, это что? Это наггетсы всевозможные, это смеси для блинов, которые с полок пропали в период коронавируса. Все-таки мы более серьезно подходим, наверное, к приготовлению пищи, чем американцы. Это макароны, пельмени, не знаю, пельмени вроде бы не пропали, но тем не менее вот такая интересная новость. В прошлом выпуске была новость про компанию Nike, производитель спортивной обуви, который очень активно реагирует на кризисную ситуацию, на коронавирус. И вот, естественно, Adidas, компания, прямой конкурент, но никак не могла остаться в стороне. Тоже очень известный бренд с большим количеством лояльных потребителей, очень инновационный, кстати говоря. И вот они объединились в противовес Nike. Новость называется «Adidas делает маски из кроссовок». И, собственно, объединившись с компанией, которая занимается 3D-печатью Carbor, они запустили производство защитных экранов для медиков, которые делаются из материалов, которые также используются в производстве кроссовок. Соответственно, они передадут в Красный Крест и ВОЗ, как они пообещали, большое количество вот этих защитных экранов. Интересно, что филиал в России, например, Adidas, передает целую партию кроссовок, правда, не защитных масок, а кроссовок в нашей больнице в Коммунарке, что тоже показывает такую социальную активность компании. Также интересной новостью является, что Adidas запустила приложение, где люди могут заниматься фитнесом онлайн, сидя дома. Это, опять же, та же стратегия, что у Nike. Так вот, Adidas, чтобы была какая-то определенная маркетинговая фишка, привлекли танцора Дмитрия Красилова из группы Little Big, про которую вы все знаете, такой хайповый товарищ, и, собственно, они его используют тоже как звезду, можно сказать, онлайн-фитнес-тренингов. Интересно, тренировок. Интересно, что, конечно, часть тренировок имеет платную историю, поэтому, конечно, компания не забывает о монетизации, да, и о бизнесе. Новость на десерт. С ростом продаж в 263% производитель интимных сексуальных игрушек 18+, стимулирует людей оставаться дома. Мне очень хотелось рассказать вам эту новость, потому что она, конечно, очень необычная. Производитель в Канаде, компания WowTech Group, которая занимается производством разных девайсов, в том числе 18+, разместила огромные билборды в таких городах, как Торонто, Оттава, Монреаль, на которых, собственно, был размещен основной продукт, вот этот вот модный девайс, назовем его так, и, собственно, надпись была «Оставайтесь дома». Ну и в соцсетях и на страничке этой компании, соответственно, описывалась более подробно эта акция, говорилось о том, что их продукция способствует тому, что люди заботятся о себе, что используется индивидуальный подход и что это такой антистрессовый вариант продукта, и как раз он очень подходит для тех, кто сейчас сидит дома и находится в состоянии стресса. Помимо того, что эта новость сама по себе достаточно смешная, любопытная, так же, как и все другие примеры, которые я вам приводила, конечно же, она еще, эта компания сделала акцент на благотворительность. С каждого проданного девайса, еще раз, да, назовем его так, $10 идут в благотворительный фонд по борьбе с коронавирусом.
Вот такие новости. Будьте здоровы, оставайтесь дома, берегите себя. Маркетолог у камина.